умозаключение, это люди, которые похожи на птицу Феникс. Почему? Объясняю. Птица Феникс имеет свойство в один прекрасный момент сгорать до пепла и возрождаться из ничего. Я говорю в частности о себе. То, что происходит сейчас и происходило. Поэтому я желаю каждому из нас, кто считает себя творческим человеком, по-настоящему, то есть быть настоящей птицей Феникс.